Косится ночь на промежуточную станцию, где поезд 2 минуты отсыпается. В вагонах с пассажирами-посланцами из мира прежнего в мир нынешний, где каюсь я. О чем? Про то не каждый догадается. Зачем? Знать не рекомендуется. Ведь у кого-то жизнь набита радостью. Моя, конечно, беспредельной дуростью. Сойду и я. Спустя совсем немного времени, пройдя таможню, злые взгляды пограничников, замызганный буфет с оладьями из ревеня и провожающих, весьма несимпатичных. Согреет сон, что мне исполнилось 17. Пора любви, вина, гусарского веселья. Но будет тот же снег картечью на Сенатской и душу, и шинель мою расстреливать. Сгружает груз невзгод портовый кран навалом. Нет лета, нет весны, нет осени, лишь зимы. Судьбой повенчан я с вдовою карнавала, старухой, злобной, черной, грязной, говорим, зимой.